А сегодня мы рассмотрим замечательную штуку под названием скрипение двери, которая очень много доставляет разным людям. Считается, что дверь нужно перебирать и так далее. Тем не менее, в ряде случаев скрип, вот этот скрип, который мерзко появляется при проезде шершавого асфальта, это всего лишь следствие контакта пластиковой обивки с, опять же, пластиковой вот этой частью этой панели. Проблема лечится, соответственно, очень просто. Уже поняли, да? Соберем. Ой, простите, не туда. Промахнулся. Ну, вот, собственно говоря, простите, тут была техническая пауза. Пришлось внимательно все это дело еще раз пролить. Вообще, в реальности эта штука легко снимается. Я сейчас не буду это повторять, но она просто съезжает в сторону и отковыривается. Вот я ее аккуратненько всю прочистил, пыль выбил. ВДшечкой промазал. Сейчас осталось подождать, пока она высохнет. Все, никакого скрипа. Have a fun.